Над Крымом уничтожены 33 беспилотника, в Черном море 10 безэкипажных катеров. Состоялся очередной обмен пленными. Первый региональный центр протезирования и реабилитации открыли в Белгороде. Представителем НАТО на Украине станет британец Тернер. В Минобороны Армении будет работать представитель Пентагона. Еврокомиссия одобрила транш Украине более чем на 4 миллиарда евро. Зеленский разработал стратегию морской безопасности. Основная задача – воссоздание флота и обеспечение постоянного присутствия НАТО в Черном море. Песков – это угроза России. Фон дер Ляйен хочет сделать Евросоюз военным блоком. В Польше построили базу для размещения еще 1000 американских военных. Newsweek. Германия готовится перебросить 800 тысяч военных НАТО на восток в случае конфликта с Россией. Россия готова ответить на американские томагавки в Германии размещением новых ядерных ракет. Джей Ди Вэнс согласился идти в вице-президент и пообещал защищать всеми забытых американских рабочих и усмирить Китай. Вечером номинацию принимает Трамп. У Байдена коронавирус, Пелоси, Байден проиграет и утянет за собой Демпартию. CNN и Нью-Йорк Таймс. Байден стал более восприимчив к обсуждению выхода из гонки. Байден: мне надоело, что Маск и его богатые друзья пытаются купить выборы. Маск: мое присутствие в голове Байдена бесплатно. Спецпрокурор обжаловал прекращение дела против Трампа о секретных документах. Песков: при Трампе в США особо ничего хорошего для России не делалось. Выяснилось, что снайперы из охраны Трампа видели стрелка заранее. Тегеран отверг причастность к покушению, но считает Трампа преступником. В Японии посчитали, Китай может провести успешную десантную операцию на Тайване за неделю. Bloomberg: американские санкции остановили или замедлили платежи в юанях между Москвой и Пекином. Россия поставила рекорд по экспорту алюминиевой проволоки в Китай в первом полугодии. Прибыль тайваньского полупроводникового гиганта TSMC выросла на 36%. Он может войти в клуб триллионеров. Китайские госсми уверяют в приверженности Си Цзиньпина рыночной экономике. ООН: средний китаец потребляет больше белка, чем американец. Авианалет Израиля на Газу унес жизни 80, танки наступают в Рафахе. Минобороны страны готовы начать и в Ливане, все зависит от действий Хезболлы. Парламент Израиля продлевает срочную службу до 3 лет. Мадрид передал оружие Тель-Авиву на 1 миллиард евро. Израильские активистки пытались прервать выступление Лаврова в Совбезе ООН. Захарова: это Израиль устроил балаган. США прекратили разгрузку гуманитарной помощи в Газе через пирс, который стоил $200 миллионов и проработал 20 дней. Блинкен: США запустили программу по производству полупроводников в Латинской Америке. Путин призвал перейти на цифровой рубль. Через 5 лет четверть населения будет работать на цифровых платформах. Посещаемость торговых центров в первом полугодии упала на 12% из-за популярности онлайн-магазинов. Объем рынка готовой еды в этом году увеличится на 40%. Чистая прибыль КАМАЗа в первом полугодии упала в 20 раз, до 650 миллионов рублей. ФАС требует от нефтяных компаний объяснить рост оптовых цен на 95-й бензин. Пермскую дочку Лукойла признали виновной в необоснованном повышении цен. В Ростовской области третий день веерные отключения. Дефицит рабсилы рекордный – 76 миллионов человек, подсчитали в Центре макроэкономического анализа. Топ-менеджер «Русала» Тарасов приговорен к 8 годам за мошенничество, он присвоил больше миллиарда рублей. Задержанный бывший глава Департамента культуры Москвы Кибовский заявил, что хочет участвовать в СВО. Приставы требуют от Ивлеевой возместить долг в 11 миллионов. Девелопер «Пионер» удвоил продажи элитной недвижимости в первом полугодии. Росгвардия предложила выдать сотрудникам ЦБ автоматы и пулеметы. В Томской области мигрантам запретили работать в такси и общепите. В Екатеринбурге пожар на Урал-Трансмаше. В Москве задержали пенсионерку, которая написала ГУР на Красной площади. Росфинмониторинг: в перечень террористов и экстремистов внесены 15 тысяч. В Госдуме предложили запретить насильникам, террористам и убийцам менять имена. Центр избирком распространит эксперимент по голосованию в тюрьмах на 32 региона. Митрополит Иларион назвал обвинение в домогательствах к молодому келейнику попыткой состричь деньги.
МВД Франции отказало в посещении Олимпиады почти 4000 левых радикалов, ультраправых и исламистов. Пристальное внимание гражданам России и Беларуси. Financial Times: власти Китая тестируют модели искусственного интеллекта на их соответствие социалистическим ценностям. Сенатор Пушков: блокировка Ютуба не ожидается. В этой связи не забудьте подписаться на Telegram Агитпропа. Ссылка в описании.